Джентльмен, ты жив? Что это за так? Ой, ё-моё, откуда вы все такие? Чихает идет. Вы откуда? Чего? Откуда вы, Рыжик? О, живой. Ну, это главное. Где вы все были? Мотает башкой. Где ты был, Рыжий? Рассказывай. Муха, хорош чихать, рассказывай, где была. Расскажи, Муха, где была? А? Расскажи-ка, Рыжий, как дела? Ой, обиделся, что ли, пошел? Джентльмен, ты что, обиделся, что ли? Не, бесполезно. Обиделся. Эх. О. Ну, вы заходите, если что. Или зовите.